быть или не быть. Вот в чем вопрос. Достоин тебе без робота позор судьбы или оказать сопротивление, восстать, вооружиться, победить или погибнуть, умереть, забыться. И знать, что этим обрываешь цепь сердечных мук и тысячи лишений, присущих телу. Это не лицензия желанная. Скончаться. Снова забыться. Уснуть. И видеть сны. Вот и ответ. Какие сны в том смертном сне приснятся, когда покров земного чувства снят? Вот в чем разгадка. Вот что удлиняет несчастье в нашу жизнь на столько лет. А то кто снес бы ложное величие правителей, невежество вельмож, всеобщее притворство, невозможность излить себя, несчастную любовь и призрачный заслуг в глазах ничтожества, когда так просто сводит все к концу удар кинжала? Кто бы согласился кряхтя под ношей жизни вестись, когда бы неизвестность после смерти? Боясь страны, откуда ни один не возвращался. Мириться лучше со знакомым злом, чем бегством к незнакомому стремиться. Так малодушничает наша мысль и вянет, как цветок решимость нашего бесплодия умственного тубика. Так погибают замыслы с размахом, вначале обещавшие успех от долгих отлагательств. Но довольно. Как движется к земле морской прибой, так и ряды бесчетные минут, сменяя предыдущие собой, поочередно к вечности бегут. Младенчество новорожденный серп стремится к зрелости и, наконец, привык затмить испытав ущерб. Чреза полосой проводит полосу, все лучшее, что дышит на земле, ложится под разящую тосу. Но время не сметет мои строки, где ты прибудешь смерти вопреки.